снимаю ее. Полетит. Полетела. Видно, дух захватывает, да? Ну. Круто! Не бойся, не бойся. Круто. Я бы тоже так полетала. Не бойся, Ксюша. О, боятся, маленькая. Пойдешь летать до ума? Ага, что смеяться-то? Ты представляешь, девушка за целый день? Да, это вообще... Нам под белой розы после двигаться хотелось двигать. Смотри, как близко. Полетела. Все, Ксюшка закончила прыгать. Она еще в прошлом году, помнишь, позапрошлом боялась идти. Хотела, но очень боялась. Довольная? Круто. Круто? Да, я еще. Застегнула? Рубаху свою бери. Ты так летала круто. Сначала я думала, что вы вообще сладенько, мы все сладенько, а так это так... Высоко? Да, видите, насколько... Ты знаешь, сейчас будет очень сильно высоко. Да? Даже я коленками стукнулась. Я потом начала отпрыгивать, и она сказала, не прыгай. Поснимаю его. Это новый какой-то аттракцион, да, появился? Ага. Круто, круто. Паровозики. Мам, я еще хочу. Ну потом еще сходим. Ой. Да, папа? А потом посмотрим, что здесь.
Ну. Что интересного найдем? А ты помнишь 2 года назад, как ты боялся туда идти? Набережная. Но... Мы давненько, кстати, в парке-то не были, да? Да, Ксюша? Да. Я еще помню, ты на маленьком велосипеде ездила, когда мы были. Да? Цветочки На какие маленьком красивые. велосипеде? Ну, и маленькая все равно была. Потом даже не сказали, где мы. В парке Бондина у нас. Да? Сейчас пойдем на колесо. Обозрение. Где? Хорошо. Ничего не выпадет из кармана. Да не, ну а что у тебя? Застегни, деньги у тебя могут выпасть. Ну вот чаша, ну какую-то установили. Как ее мотает? О, цирк. Че? Я не знала, что так близко с цирком. Лисья гора. Лисия или лысая? Лысая. А Лысая. здесь купаться можно? Ну тут купаются ведь. Да. Да. Ну, только надо искать, где берег есть. Так, это... Ну и чё, как тебе, Ксюша? Класс. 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 Цирк как светится. Я тоже не вижу понтоны, откуда будут пускать салют. Сейчас мы хочешь поднимемся, увидим. Фокус неплохо ловит. Так. Ну. Лодочки. Как шашлыком пахнет, да? Чувствуешь? Что там, чашу эту не запускают еще? Слушай, там держись. Не наклоняйся, ты что? Так держать, да, на колесо. Что, мы уже на самом верху? Нет еще? Нет, еще немножко. А в Турции не было же, да, колеса-то? Нет. Нет, такого нет там. Все, слушай, мы на самом деле слушай, Представляешь, сейчас на этой точке будем? Выпрямимся. И остановимся. Как слазить? Как, слушай, слазить будем? Да посидим, что, побалдеем. Что там, как они прилетят? Ксюша, не наклоняйся, не наклоняйся. Вон чаш. Ну, я поняла, что она из стороны в сторону, как каравелла лодка. Еще крутится, да, так? Да. Ничего себе, видку сколько. Интересно. Интересно? Да, видишь? Ну, она, видишь, не... Вон, на самом верху. А мы уже опускаемся. Мы круг проехали. Туре не видно. Не буду развернуться. Детская уже зона там не работает, да? Ну, для малышей-то. Уже плохо делаешь время. Все, мы опускаемся. Цирк еще раз покажу. Цирк наш светится. Купаешь, видишь? Кого? Подсвечивается колесо обозрения, да, еще ночью. Да? Быстро, быстро, быстро. А, да. Точно.
Ой, как они кричат, как они кричат. Тебя сейчас раньше времени высадят. Пакет. Класс. Сердечко какое сделали из клумбы, да? Цветок. Клумба цветов. В виде сердечка. Yes. Все, больше ничего интересного. Что, сейчас выходить будем? Да, сейчас будем выходить. Мы здесь должны выйти. Да. Монеточек. Мгм. Он такой старенький, старенький. Да? Ну, видишь, обновили, может, резину там. Ой, так он скрипит страшно. Власть. Я хочу на лодку. Не, Ксюша, я на лодку не пойду. Почему? Да ну, уже вечер, тем более, не дай бог намочит и мокрый ходить. Видишь, рыбка, тоже клумбочка. Во рту ее. Ну не только во рту. Лошадки, карета, ну. Там, смотри, еще верблюд. Угу. Его из цирка, что ли, сюда привели? Верблюд. У нас гуляют верблюды по ночам. Цирк. Ну, кстати, в цирк-то что-то, да, надо как-то сходить. А мы когда ходили-то? Ну, я не знаю, когда вы ходили, но я ходила с ними. А, да, ты же ходила с ними. На свой день рождения? Нет. Что мы праздновали-то? В боулинге. Вот потом они меня привезли. Да тут твой день рождения же было. Да. Ага. Нам еще в школе показывали фотографии цирка и сверху. Сверху это так красиво. Ну, так красиво. Сделали его. А если вообще ночью приехать, то от него такие яркие огни. Все гуляют. Что ночью вот едешь, блин, заблудился. Ты подъезжаешь по светящейся сцене. А, Мишка. А почему на камере кажется, что все не так уж и темно, как сейчас? Ну, вот так вот немного. В камере немножко освещение. Посветлее. Угу. На Так, самокат пойдем сейчас вон выгоняют. туда. Ага. Так что еще будет? Вот такой электрический я и хотела тебе. Да. Самокат. Ну, на будущий год вот можно, да. На 10 лет? Папе предлагала. На 10 лет? На 10 лет, на 20 лет. Пошли папу искать. Как он меняет цвета. Фонтан. Круто. Прикольно? Вообще классно. Что-то музыкальный что должен быть. Да, музыка что-то не играет. Прикольненько вообще. Вот здесь мама Сему, да, рожала? В роддоме. Да. Сейчас кто там тоже сейчас мучается. Да, сейчас кто-то там тоже мучается. Прикольно, красиво. Такой фонтан.
Юля!